Всем привет, я Лерлайм, и вы попали на мой канал. И я снимаю вторую часть «Вся правда о Лизе Кэт». Да, вы говорите, спрашивайте меня в комментариях, кто такая Лиза Кэт. Я скажу: двоечница. И моя соседка по парте. За что мне она моя соседка по парте? Списывает меня Катя. Я сама-то на 4 учусь, а она-то на 2, на 3. Она вообще один раз по русскому 2 получила. Это недавно было. Кстати, вот, вся правда о Лизе Кэт. Первая, она двоечница. Ну, я, наверное, в прошлом видео говорила уже это. Ну, повторюсь, ничего страшного. Накопилось уже много фактов. В общем, она двоечница, это раз. Она ходит в школу с дырявыми колготками на попе. Это 2. Она ходит в школу с колготками капроновыми в стрелку. Это 3. У нее на телефоне нету передней камеры, ну, чтоб на себя. 4. Она живет в малосемейке. 5. И когда мы к ней приходили, у нее была пачка от чипсов пустая. Ну, в общем, у нее всякая гадость была, чтобы с Аришей Фреш не едим. Вот, и она нас заставила это выбрасывать. Но мы, конечно, не захотели это выбрасывать и убежали. Вот, а она, в общем, порвала ножницами сетку. Вы представляете? Сетку порвать! Сетку порвать ножницами и выбросить это. Ну, жесть. Я это никак назвать не могу больше. Это 6. Ну, реально 6. 6, жесть, рифма. Так. Еще она матершинница. Угу. И я Ариша Фреш, когда приходит к ней домой, и у нее сестра обычно в музыкалке, у нее там такой бардак, это 7. Блин, только 2 факта, 10 не хватает. Может, наберу, может, нет. И, кстати, еще она пьет всех и свои вопросы решает силой. Ну вот, говорит: я сейчас тебе дам, ходи бегом отсюда. Ну, реально, со мной уже такое было. И с Ришей Фреш она так всегда. Да, она еще жирная, 11. Я, наверное, опять сниму мои покупки 2017. Сегодня же сниму. Это было все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Это было все. Всем пока-пока. Целую.